Добрый день, друзья! С вами интернет-магазин Guardmaster, меня зовут Вадим, и сегодня мы с вами поговорим о сигнализации для квартиры. Самые часто задаваем вопросы, какой мне выбрать бренд, как это все монтируется, проводное, беспроводное решение, смогу ли это сам сделать по монтажу, смогу ли я сдать на охранный пульт, либо не смогу сдать на охранный пульт комплекта, который вы продаете. Поэтому давайте более детально поговорим. И с первый вопрос мы всегда задаем клиенту, хочет ли он сдать свой объект на охранный пульт. Если да, то тогда 90%, даже 100% китайских решений они отпадают, потому что охранные компании, увы, китайское оборудование не принимают. Это не означает, что оно плохое, либо не работает, просто есть определенные, как это сказать вам, пункты, которые это оборудование не выполнено для того, чтобы его приняли на охранный пульт. Если клиент хочет на охранный пульт сдавать, то 90% мы всегда рекомендуем это Ajax, потому что это довольно-таки известный бренд не только в Украине, а во всем мире. Его легко смонтировать, он себя очень хорошо зарекомендовал, очень классно, дополнительных много плюшек, помимо как охрана сигнализации, но и с элементами умного дома, то есть вы можете добавлять розетки, вы можете добавлять свечи, wall-свечи, релевы, которые можете управлять удаленно всякими возможными приборами, которые подключаются. Есть куча сценариев у Ajax, это немножко упрощает нам жизнь. Да? Далее что? Есть постановка на охрану. Некоторые клиенты спрашивают, я могу с брелка поставить, с приложения, либо с клавиатуры. Есть централи, которые работают только от брелка. То есть в комплекте у вас идет обычно два брелка. Постановка сигнализации идет с брелка, либо вы еще можете смс-команды отправлять. То есть, если мы говорим о недорогих китайских решениях. Есть дорогие, недорогие китайские решения, китайские, где у вас встроенная клавиатура на самой централе. Что это означает? То есть, вы можете поставить как с брелка, вы можете поставить клавиатурой объект на охрану. И есть такие же варианты, но еще есть мобильное приложение, которое через интернет подключается через сим-карту, которая стоит в централе. На мобильный телефон устанавливается приложение, и вы можете ставить еще охрану с приложения, получить тревожное событие в приложении. Централи комплектуются чаще всего, это, как я сказал, два брелка, датчик на открытие дверей беспроводной, датчик на движение беспроводной, и у нас идет сирена. Есть где выносная сирена, она обычно вот таких вот размеров, не больше 110 дБ, довольно-таки громкая. Есть сирена встроенная. Также есть блоки питания, которые централи комплектуются, это 12 вольт, 1 ампер, либо есть централи, где блок питания вот такой вот, как мобильный телефон, зарядка, micro-USB, идет 5-вольтовая. Датчики вы всегда можете добавлять беспроводные, тут нету никаких ограничений. Пожалуйста, хотите датчики движения добавить, хотите датчики открытия добавить, можно датчики газа добавить, затопление можно будет добавить. Но большинство централей китайского происхождения есть на рынке, и эти датчики дополнительно приобретаются. Далее, что у нас? Если мы говорим про Ajax, то так же самое здесь и в Ajax. Вы можете ставить охрану с пульта, вы можете с клавиатуры поставить ее, либо вы можете с мобильного телефона поставить через приложение. И, в принципе, по-моему, да, все. То есть пульт, клавиатура и что у нас? И с приложением. По настройкам здесь дорогих китайских решений, в коробочных таких решений, все управление идет с мобильного телефона, то есть вы смс-командами отправляете со своего номера телефона на сим-карту, которая здесь находится. Вы отправляете смс-команду, что ваш номер телефона является главным, и при сработке вам должно приходить тревожное событие. Обычно оповещение можно настроить до 6 человек, либо смс, либо звонок можете настроить. Есть потом еще в централе, где еще тревожное событие приходит в приложение. Так же самое у Ajax вы можете настроить, чтобы приложение приходило и смс-командой в приложении, и звонило вам. Также еще получается, что можно сделать? Да что еще можно сделать? Есть еще выносные клавиатуры в этих центральных, китайских решениях крайне редко их можно найти. Если хотите выносную клавиатуру, это уже больше к профессиональному оборудованию идет, там Ajax и другие немножко бренды. А в основном, если честно, то если вы не сдаетесь на охранный пульт, не хотите сдавать свой объект на охранный пульт, то коробочных решений, недорогих китайских, их достаточно. Есть и хорошие, есть и плохие, то есть мы стараемся у себя на сайте держать только проверенное оборудование, то, что сертифицировано, имеет гарантию в Украине имеет гарантию, имеет сервисный центр, техподдержку, то есть мы обо что не продаем. И в принципе то, что вы можете сами подключить, настроить через инструкции, уделите там минут 15-20, прочитать это все на русском языке и пошагово все сделать и настроить. Далее по Ajax, по Ajax довольно-таки все проще, там ничего сложного, все настраивается через мобильный телефон, через приложение, через QR-коды. Есть куча у нас видео, которые вы можете посмотреть, как добавить Ajax, как его настроить, тоже ничего сложного, все интуитивно понятно. Чем удобен Ajax, вы можете
значит, допустим, поначалу вы не думаете о охранной компании, вы покупаете для себя централь, подключаете ее, настраиваете, пользуетесь. Если потом через какое-то время вы хотите сдать на охранный пульт, то вот Ajax это может реализовать. То есть вы можете через какой-то период времени подключить еще охранный пульт. На китайское решение вы охранный пульт не подключите, вы как бы это ни звучало. Почему я не рассказываю про проводные решения, больше акцент делаю на беспроводные, потому что многие клиенты задаются вопросом о сигнализации, так как когда уже дома сделан ремонт, никто не хочет там сверлить стены, заниматься гофры, там, прокладкой кабеля и так далее. Поэтому всегда рекомендуем беспроводное решение. Не переживайте, это не означает, что это плохое, что-то, то есть это не хуже, чем проводное. Просто есть маленький элемент, это батарейки, которые нужно обслуживать, если это недорогое решение, там каждые полгода менять батарейку, а если это мы про Ajax говорим, то тут до 5 лет батарейка работает, плюс в приложении у вас идет оповещение о том, что батарейка разряжена, либо заряжена. То есть это вы все видите в режиме реального времени. Поэтому и рекомендуем нашим клиентам беспроводное решение, то есть ничего сложного нет, вы можете датчики на двухсторонний скотч приклеить, либо есть монтаж, есть в комплекте кронштейн, на саморезы аккуратно присверлили, и ничего сложного нет. Датчики СМК обычно крепятся на двухсторонний скотч, тоже ничего такого сверхъестественного нету, батарейки хватает, в СМК вообще там хватает на год, если не больше. Ну а сирену вы уже выносите туда, куда хотите, либо вот если вам ставите сирену возле централи, то тут провода достаточно, если хотите, то можете его удлинить и вынести сирену там на улицу, можно поставить без проблем. Можно запараллелить, еще одну сирену подключить. У Ajax сирены есть как внутренние, так и уличные, довольно-таки громкие. Ну и в целом, что еще не упомянул, то есть обязательно мы спрашиваем у наших клиентов, есть ли у вас животное, потому что есть датчики, в которых нету иммунитета. То есть, когда вы поставите объект под охрану и будет животное у вас бегать дома, играться там или еще что-то делать, то есть вероятность, что датчики некоторые будут срабатывать. У Ajax здесь все, в принципе, датчики по умолчанию с иммунитетом. Да и, честно говоря, в китайских сейчас решение, по-моему, практически все идет уже с иммунитетом, но все равно мы это спрашиваем, уточняем, потому что это довольно-таки важный фактор. Ну и что еще, это по поводу, наверное, видеонаблюдения. Есть китайские решения, где вы можете добавить камеру в приложение, только там обязательно своего бренда. Есть, где нет, только централь вы используете и все. В Ajax вы можете добавить камеру любого производителя. Там ничего сложного нет, то есть у вас в одном приложении будет и видеонаблюдение, и охранная сигнализация. Но обычно, если честно, мы рекомендуем видеокамеру использовать в своем приложении, потому что там оно более гибкое, вы получаете тревожные события и так далее, то есть, это же отдельная тема. Ну, а так, в целом, наверное, все. Если у вас есть какие-то вопросы, либо пожелания, оставляйте комментарии, либо набирайте наших специалистов, ребята мне все вам с удовольствием подскажут, помогут. Благодарю за внимание, встретимся в следующем видео, всего доброго, до свидания.